Огонь в деревне. Блядь, смартфон вот лежит. Ну, пускай лежит. Ну, пускай. На этом костре могла бы гореть Жанна Дарк. Чего вы? Ну, если бы она жила в наше время. Зачем? Ну, не знаю, она же, я так понимаю, что судьба неизлечима. Тот, кто должен быть сожженный, должен быть сожжен. Вот так вот в деревне происходят языческие обряды. Вот дымит. Нас могут заметить из космоса. Но нам этого не надо. Ну так. Хорошо? Ну, пока начинает только все. Как начинает? Смотри, какая красота. Собаки лают. Возможно, это местный оборотень. Подсветка даже подключилась. А есть ведьмы в вашей деревне? Да. Надо сжечь. Ого! Вот это да, вот это костер. Ука-чака, ука-чака, ука-ука, ука-чака. Вот это пионерский костер, я понимаю. Сейчас будет еще больше. Много-много ведьм можно сжечь. Много ведьм. Так нахрена их жечь-то? Они ж классные. Ну, не знаю, так принято просто обществом. Они эту участь не выбирали. Так случилось. Ведьма надо сжечь. Тем временем наш пионерский костер достигает своего апогея. Мы так и живем. Собаки лают, кошки мяукают, коровы мычат. Люди нихуя не делают интересного. Снимают костры. Ведьмы классные и красивые. Да. Зачем их жечь на костре? Они классные, красивые. Как этот фильм «Чародеи». Примерно. Хорошо в деревне летом. И осенью хорошо. Да и зимой неплохо. Да и осенью. И весной. Да всегда хорошо в деревне. Хочешь верь, хочешь нет. Нет, хочешь верь, хочешь проверь. Оживилась как.
А у тебя там это в штанах фонарик горит. Теперь это так его называют? Да. Он всегда горит. Можно бесконечно смотреть на три вещи. На огонь, на воду и на то, как уходит женщина. Ну это не я придумал. Нет. И на то, как работает человек. Как уходит женщина. Это вообще пиздец полный. Как уходит женщина. Пожары это плохо, дети, не играйте со спичками. Не играйте со спичками. Познавательный контент. Сейчас оно потухнет. И вот будет красное такое. Ну, прикурить можно сигарету, конечно, легко, но я думаю, что можно и вообще что-нибудь пострашнее от этого огня сделать. Ну, если тебя кинуть туда, то ты просто будешь как шашлык. Ну, это же не обязательно Тебя нет, конечно. программа. Тебя нет. Другого, да. Вот тебе такой вот без огня. Да, красиво. Поэтично, рождественски, празднично, выходное. Красиво. Огонь это красиво, но это одновременно и страшно. Будьте аккуратней. Угу. Почему? Агония. Огонь и я.